Всем приветик, с вами Витюсик, и сегодня мы будем делать такие фишки на траве. Как раз солнце вышло, прекрасно. Ну и еще начнем делать какое-то там колесо, допустим. Это такое, начало. Ой, господи, я не могу нормально делать. Не очень у меня получается. Попробуем это. Не очень красиво, но зато прикольно. Некрасиво. Напишите в комментариях. Так. Итак, мы будем сейчас попробовать сделать одну фишку. Она красивая, но ее сделать сложно. Или наоборот. Ставьте под этим видео, пусть наберется 7 лайков, и тогда я сниму следующее видео, в котором все масштабное, если ко мне Игорь придет. Короче, всем удачи, всем пока!